Сейчас, здесь здесь Она отключила. Отключила? Да. Или отключила? Отключила, Отключила, Всем добрый день. Сегодня мы проводим публичные слушания по проекту планировки и проекту межевания территории по адресу Московская область, город Королев, микрорайон Волшево. Публичные слушания проводятся по обращению общества с ограниченной ответственностью ЖК «Инвест», в соответствии с решением Совета депутатов города Королева Московской области от 15 января 2014 года за номером 78-334. Для ознакомления граждан 18 января 2014 года в газете Калининградской правда» и на официальном сайте администрации города Королева Московской области были размещены информационные сообщения о дате и месте проведения слушаний а также проект планировки, и проект межевания территории под строительство жилой застройки с объектами транспортной, социальной и инженерной инфраструктуры. Постановлением главы города от 5 февраля 2014 года, номер 22, создана комиссия по организации и проведению публичных слушаний в количестве 15 человек. На публичных слушаниях присутствует 12 членов комиссии, кворум имеется. Предложения от граждан по реализации данного проекта принимались в администрации города Королева с 18 января 2014 года до 20 февраля 2014 года. Включительно. Публичные, включительно. Публичные слушания проводятся с участием граждан, проживающих на территории города Королева Московской области, а также других заинтересованных лиц. Кратко по регламенту проведения публичных слушаний. Продолжительность публичных слушаний 2 часа с 11 до 13.00. Доклад разработчиков проекта до 30 минут. С учетом поступивших заявлений в количестве 41 выступление участников публичных слушаний до 2 минут. По истечению предусмотренного регламентом времени публичные слушания считаются законченными. Выступающий обязан не допускать неэтичного поведения и выступать по существу обсуждаемого вопроса. Выступления и вопросы допускаются только после предоставления слова председательствующим. Обращаю на это внимание. Слово для пояснения. 30 минут много. Слово для пояснения. Попрошу выкрики из зала. Слово для пояснения по проекту планировки территории и проекту межевания предоставляется представитель общества с ограниченной ответственностью ЖК Инвест, группа компаний Гранель Групп, Левченко Сергей Анатольевич. Предложение, предложение Есть выступление, Две минуты ему еще. Докладчик, примите к сведению, постарайтесь. Попрошу выйти из зала. Начинаем публичное слушание. Представленный слушания. проект не соответствует проекту, предложенному в Правительствующем Правлении. Уважаемые участники публичных слушаний, уважаемые жители города Королева. уважаемые.